Доброго дня. Минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджовий проєкт Одеської національної академії харчової технології. Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. Все наші гості сьогодні Уляницький Анатолій Володимирович, кандидат технічних наук, доцент декан факультету технологічного обладнання, пакування та технічного дизайну. Доброго дня. Добрий день! Ревун Руслан, випускник факультету ТОП та ТД. Доброго дня, Руслан та Козлов Юрій, студент першого. конкурсу факультету переможец конкурсу Крайший абитуриент 2011 року Доброго дня. Доброго дня. Анатолий Владимирович, какие новости на Вашем факультете, что происходит и какие тенденции? Ну, я буквально два слова скажу о нашей академии. Наша академия, Одесская национальная академия пищевых технологий. Это одно из старейших учебных заведений, которое уже на протяжении 110 лет готовит инженеров-механиков, технологов, экономистов, автоматчиков, которые э, находят свое место для работы на пищевых и зерноперерабатывающих предприятиях. Наш факультет э, готовит специалистов-инженеров-механиков буквально с первого дня функционирования наше учебное заведение, то есть уже 110 лет. В разные времена назывался он по-разному. Сейчас называется факультет технологического оборудования, упаковки и технического дизайна. Это название произошло от требования времени работодателям понадобились специалисты, которые хорошо бы знали технический сервис, технический дизайн. И вот та продукция, которую изготавливают на предприятиях, тоже должна надлежащим образом сохраняться, упаковываться и должна быть представлена на прилавке и в достойном виде. Поэтому у, у нас э, открыта новая специальность машины и, техон, и технологии упаковки, э, э, на которую мы вот сейчас э, сосредотачиваем свое внимание и э, готовим специалистам в духе требования работодателей. А Что... старые специальности востребованы сегодня? Которые... Старые специальности тоже востребованы, но мы их как бы совершенствуем понадобились очень специальности по техническому дизайну. В связи с этим у нас открыта новая кафедра инженерной графики и технического дизайна. Возглавляет ее известный профессор Иванова Лина Александровна. Развернула она очень широкую работу. И сейчас, кстати, мы проводили профориентационные работы в колледжах, в техникумах, и к нам уже приходят люди с большой заинтересованностью, расспрашивают об этой специализации, как можно получить квалифицированное, хорошее качественное образование в плане технического дизайна. То есть тут мы ведем большую работу. У нас две специальности оборудование перерабатывающих и пищевых производств, и вторая специальность машины и технологии упаковки. И есть у нас специализации и магистрские программы их всего 14, которые, опять же, составлены для того, чтобы удовлетворить запросы работодателей. Вы довольны сегодняшними студентами вашего факультета? Ну, студент есть студент. Вы знаете, во все времена мне уже долго приходится со студентами работать. Студенты есть разные. Основная масса – это очень хорошие, толковые студенты. И вот Сегодня среди среди примет, них, да? да, среди них, э, среди нас тоже сейчас два студента, вот, которые э, проявили себя хорошо в Академии. Вот, ну, не без того, есть люди, которые э, только на четвертом-пятом курсе понимают, чего они пришли, исправляются. Ну, а кто не исправляется, тот... Еще отчисляем, приходит на следующий год и все равно не уходит куда-то в другие вузы, а возвращается сюда, возвращается сюда на базу, в родную академию. Вот у нас сегодня Юра, Юра Козлов, студент первого курса, победитель конкурса «Лучший абитуриент» 2011 года. Юра, что это за конкурс, в котором ты победил? Ну, это был конкурс среди лучших абитуриентов, которые поступали в эту академию. І так вийшло, що з нашого факультету я був найкращий. Тобто в мене був високий бал по зовнішньому незалежному оцінюванню, а також я непогано закрив землю сесію. Ну, як ти вважаєш, справедливо оцінювалися результати цього конкурсу? Справедливо став лучшим. Ну, так як сказати. Я, звісно, думаю, що так я старався. Я багато старався, я готувався до тестування, щоб здати його добре. А також на протязі всього першого семестру я також старався вчитися. Ну і в мене вийшло. Виходить, угу. що не тільки ти отримав подарок. Який да? подарунок був? Подарунок був ноутбук. Ноутбук, да? так? Так. І з кожного факультету по одному студенту отримали ноутбук. Тобто у нас вісім чоловік, 8, человек, 8 угу. переможців. Тобі менравиться учиться в академії, или ти а, скучаєш за школою? Ну, за школою ми всі будемо сумувати, а ось в академії мені подобається навчатися. Це дійсно те, чого я хотів. Мені дуже подобаються викладачі. Мені з розумінням ставляться до кожного, але оцінюють також справедливо всіх. І мені, мені правда, мені подобається вчитися в академії. О, які у тебе плани на будущее? От як ти плануєш ближайші пару років? Euh, свои чего бы ты хотел? Ну, звісно, перш, ну, першим з моїх планів це закінчити академію з э, дипломом на відзнаком і mm -hmm. також надалі працювати за фахом, тобто за своєю спеціальністю або, або навіть, може, перенув науку до якісь дослідження роблять. Тебе ще, поки перший курс є. Ну, в мене ще є час подумати. Є время подумати. Анатолий Владимирович, как вы оцениваете вот такие перспективы Юрия? Знаете, я очень доволен, в частности, Юрой. Он очень адекватен. Он полностью подтвердил то, что он делал в школе. Он получил высокий балл по независимому тестированию. И мы уже так присматривались изначально, как он выдержит, как он дальше пойдет. Исключительно ровно, с отличием, на отлично сдал первую экзаменационную зимнюю сессию. Вот. Про, между прочим, участвовал и в общественной работе, он и в студсовете находил время участвовать, помогал нам. Вот. Ну, думаю, как же следующий семестр. Обычно студенты, первая сессия это пробная, как бы пробный камень, как дальше. И вот вторую сессию ровно, все на отлично, все вовремя. И я думаю, что можно надеяться, что Юра действительно станет хорошим специалистом. А возможно и займется научными исследованиями, будет защищать диссертации. Такие кадры, как преподавательские, я думаю, нам бы очень не помешали. Он толковый парень, я доволен. Ну а в перспективе, я думаю, что Юра тоже сможет стать участником инвестиционного проекта, как и Руслан, который у нас сегодня в гостях. Руслан, что... Вы, Руслан выпускник этого года вашего факультета. Руслан, что такое инвестиционный проект и в чем ты участвовал? Ну, инвестиционный комплексный дипломный проект у меня был на пятом курсе. Я хочу сказать, что этот инвестиционный комплексный проект у меня відбувався <coughs> с разработкой. Воздушно-решітного сепаратора для первичного очищення зерна для фермерських господарств. От, Інвестиційний проєкт розробився для того, щоб в нас є інвестори, які ну, спорядили нас зробити цю розробку. Зараз цей сепаратор якби, приймає участь в лабораторних роботах. І в подальшому ми думаємо, що він піде вже як в експлуатацію. Є багато підприємств, заказчиків, які хочуть бачити наше оборудовання, наш сепаратор подалі в себе на підприємствах для того, щоб очищати зерно. Даний сепаратор розрахований на очищення зерна продуктивністю 150 тонн в час. Тобто ми цим сепаратором можемо очищати зерно на чотири фракції. Перше, ми можемо обчищати його повітрям перед тим, як зерно буде поміщатися на корпусні сита. Друга очистка буде якби, первинна для того, щоб зерно якби, очистити від тяжких ну, примісів, там, пилі, полови. Такого друге сито у нас буде основне для того, щоб ми могли откалібрувати зерно, для того, щоб зерно могло піти на хлібопекарні, на посів. І третя, четверта, точніше, вибачте, фракція це очищення зерна повністю і всі відходи йдуть на комбікорма. як так, этот так, так. проект був комплексний, в ньому участвували кілька людей. Хто ще приймав участь? Приймали участь ще два студенти. первый с кафедры экономики и еще один из кафедры технологии зерна и очищения зерна. Анатолий Владимирович, как Вы считаете, есть ли перспектива у таких э, проектов в будущем? Однозначно перспектива есть. Это мы и раньше стремились к тому, чтобы делать реальные проекты и делали комплексные проекты. Но вот сейчас особенно в этом появился интерес на производстве. Производственники все время ищут новые пути, новые технологии, новое оборудование, новые схемы. И буквально практически появляются заказы от производственников на конкретное оборудование, конкретные линии. И причем Комплексно и технология должна быть новая, и оборудование разработано новое, и экономисты, наши студенты тоже грамотно все обсчитывают, рассчитывают и представляют это на рассмотрение уже производственников. Но я хотел еще сказать про Руслана, он постеснялся, может быть, это уже целая династия. У нас в институте на факультете, в частности, два брата его закончили. Наш факультет, причем очень хорошо, толково. Две сестрички его тоже закончили, наш институт. И у него правильно сложилось мнение о том, что наша академия прекрасна и нужно здесь работать. Что он сделал и сейчас получит диплом с отличием магистра. И причем он выполнял этот проект одновременно, работая на предприятии, на заводе элеваторного оборудования. Вот профессор Апанюк руководил его проектом и получился очень неплохой проект. Мы и дальше будем практиковать такие виды. Дети. То есть фактически академия становится уже таким семейным вузом, когда э, студенты, наверное, это одно из самых важных э, один из самых важных критериев оценивания, когда э, с, э, хорошее мнение и при, приходят родственники учиться. Это, наверное, говорит о том, что качество образования не стоит ну, на месте, да. а только улучшается. Да? Да. Э, какие вот есть еще новости у вас на факультете и в целом в академии? Ну, э, наша академия динамично развивается. Э, к нам сейчас присоединяется э, тоже одно из крупных учебных заведений, Одесская государственная академия холода, которая имеет тоже свое лицо, э, хорошо занимается успешной научной деятельностью. И я думаю, такое объединение пойдет нам на... Пользу, и мы достигнем еще больших результатов в своей работе. Ну а на факультете у нас сейчас задач много в связи с открытием новых специализаций. Мы шлифуем, совершенствуем магистрские программы подготовки, работаем над созданием доведением до хорошего вида лаборатории по машинным технологиям упаковки. И, конечно, выходим во внешний мир вот в плане технического дизайна. Я уже говорил, Лена Александровна сейчас поддерживает широко связи с известными вузами, учеными в плане технического дизайна. Вот нам есть над чем работать. Юра, много. вот скажи, ты как первокурсник, этот первый курс был для тебя насыщен не только, наверное, образованием? Так, известно, я принимал участие у КВН, что дня наручения Академии, далее мы мали участие в Міс академії, але я відмовився, не готувався до нього, бо трішки порівняв навчання. Так, да, другі а... студенти участвували з вашого факультету, так? Так, да? так. А от mm. багато в мене було приємних спогадів за весь цей семестр, зв'язаний не тільки з навчанням. Вообще первый курс обычно всегда очень насыщен и вот он является такой основой для дальнейшего э, развития в учебе и в науке и в трудоустройстве. Вот как ты считаешь, у тебя успешно прошел первый курс? Ну, я тоже а еще так, но я с этой стороны не бачу. Ну, відділ декан, і судя по його словам, я думаю, що все буде добре. Руслан, скажи, от твое мнение, От ці п'ять років, які пройшли, не жалієш ли ти хоча б вот об одному дні проведено в академії? Я ніколи не буду жаліти за цей час, який я провів в академії. Я можу сказати тільки одне, що ці п'ять років, які я провів, це були найкращі роки моєї життя. От і якби була б змога повернутися ще раз. І ще раз відчути, що таке механічний факультет, я з радістю випоринув би ще раз. І в мене навіть була змога. От, і я зараз на майбутнє, думаю, поступити на аспірантуру заочної форми і продовжувати розробляти щось нове. І Якщо далі життя так складеться, можливо і буду працювати в нашій академії, на кафедрі прикладної механіки та інженерної графіки. Анатолий Владимирович, а я знаю, что выпускники Академии, они не теряются, они поддерживают связь с Академией, есть даже специальный центр. Расскажите чуть подробнее, пожалуйста. Ну, у нас успешно функционирует союз выпускников, с нами контактируют наши выпускники постоянно. Ну, на, вот, на начальных этапах, когда они только устраиваются, когда где-то они еще не совсем устроены, они не сильно рвутся, они чуть-чуть добиваются хороших успехов, они тут же приезжают, делятся, вот, и мы радуемся их успехам. Работают они на известных фирмах и на «Небулоне», и и Даже у нас вот э, Одесский каравай, кондитерская фабрика, очень много наших специалистов. Э, много специалистов работают на Мироновском хлебопродукте. вот Буквально недавно, в 2008 году, там Юра Немировский также заканчивал э, академию, и он уже занимает очень солидную должность, там главный технолог комбикормного э, объединения на Мироновском хлебопродукте. Тобто перспектива завжди є. Є дуже дякую за цікаву розмову. З нами сьогодні були Уляницький Анатолій Володимирович, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету технологічного обладнання, пакування та технічного дизайну. Козлов Юрій, студент першого курсу факультету та призер конкурсу Кращий абітурієнт 2011 року. Та Рун Руслан, випускник цього факультету. З вами була програма «Обери професію зі смаком іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про. Вищого світу, все легко вам тижня.